Друзі, мої вітання. Зараз хоче Остапу Стахіву. Два слова з приводу його затримання. Сказати його друг. Рамін Немарно, доктор медичних наук, професор, лікар-онколог. Рамін, скажіть, будь ласка, що ви можете сказати по рішенню суду по тому, що Остапа закрили в СІЗО? Здравствуйте, друзі. Здравствую, Україна. Что сказать? Во-первых, я так скажу, уважаемые народ Украины, я обращаюсь к народу Украины. Сегодня не остапа затримали, ну, как это говорят, в СИЗО отправили украинский народ. В СИЗО отправили правду. В СИЗО отправили честь. В СИЗО отправили свободу слова. В СИЗО отправили... Просто мужество. Понимаете? Я вот э, от э, я своими словами говорю, просто я э, обращаюсь к народу Украины, к тому народу, который, вот эта земля стоит у них на плечах. Ни судьям, ни прокурорам, ни сбушникам, которые все не знаю, продались за какие-то копейки. Понимаете? Не знаю, ну, мне очень сейчас очень трудно, плохо, но я одно скажу, если вы сегодня не встанете и свое слово не скажете, каждого ждет такое же. Не превратите свободную. Украину на Северную Корею. Я, я, просто... я бы это говорю, э, пожалуйста. Сегодня э, случилось э, в истории Украины э, то, что э, украинца засудили за правду, за честь, за свободу слова понимаете мы если один за одного не станем то ну, думаю что завтра и со мной и с вами ростислав и другими ребятами такое же будет понимаете я обращаюсь еще раз к народу украины пожалуйста не говорите что моя хата с краю мне ничего не будет поймите украина это богатая земля украинцы, они честные, свободный народ, понимаете? И этот народ, я думаю, своего украинца не дадут в обиду. Понимаете, сегодня я, я бы сказал, что сегодня опять же засудили судилище. Это было судилище над украинским народом. Ну, больше что сказать. Пусть стыдно будет тому судьи если у него есть честь и слава. Всегда судьям говорят, ваша честь. Но если был бы у него э, честь, то он бы, э, я думаю, что вы оставите вот этот видео судилища Остапа. И народ, вы сами посмотрите, у нас в Азербайджане есть такой, э, так скажем пословица, говорят, глаза народа – это весы. Все они свешивают и видят. Сегодня, опять же, ну, как вы думаете, я не знаю, но я как человек, как военный, который за свободу Украины дал свое здоровье, понимаете, тупо дал свое здоровье, я обращаюсь всем, пожалуйста, ну, наконец-то давайте жить в правовом государстве. Понимаете, Остап Стахев, у меня много было разговоров и, за, и перед камерой, и за камерой. Он всегда говорил, э, дай Бог и будет говорить, что мы за Конституцию, мы за закон. Мы хотим, чтобы жить в правовом государстве. Народ, пожалуйста, если вы хотите, чтобы э, был справедливость, честь, достоинство, давайте так сделаем, чтобы оно восторжествовало. Вот ваш... Э... Момент, что вы побажаете уставу? Его уже ведь в СИЗО. Я не знаю, Астап это увидит или нет. Я не знаю, Астап это увидит или Побачит. нет. Но я думаю, что увидит. Астапчик, смотри, у нас, опять же, в Азербайджане есть такой пословица. Когда Бог кого-то любит, начинает его проверять и ему создает проблемы. И такие проблемы, что, ну, если ты всегда, я знаю, что ты религиозный человек, ты любишь Бога. И у Бога, Бог отправил на землю 124 тысячи э, пророков. И каждому пророку дал э, такую большую вот проблему, такую большую вот этот, как это сказать, ну, слова не могу найти. Вот, например, был, э, ну, я по-своему скажу, вот Иисуса распяли. Да? Вот есть был Ягуб, пророк Ягуб, вот его Сыном проверял Бог Был Аюб Пророк Аюб Его проверял с болезнью У него были раны И он очень долго, долго Годы, говорят, что от 70 До 90 год он жил С этими ранами, с этими болями И Бог, кого любит, его проверяет Что вот мы Говорим же, слава тебе, Господи. И э, мы это скажем при проблемах. Ну, в хорошем виде, когда хорошо живешь, тогда говоришь, да, слава Господу, все хорошо, все. А когда будет плохо, мы скажем ли, слава Господи тебе. Понимаете? Оставь, человек, я тебе одно скажу. Бог, я тебя еще написал, но опять же по вот этому видео обращению скажу: Бог с тобой и ты с Богом. Это проверка. Ты оттуда выйдешь. Я на это надеюсь и знаю это. Да, есть сути, которые потеряли честь, потеряли свое достоинство, потеряли свое мужество, но ну, есть еще апелляция. А апелляции всегда бывают хорошие люди, хорошие э, судьи. Я верю этим судьям. Почему? Потому что у меня тоже было много э, судебных дел, которые в первом судья судья э, ну, не восторжествовал этот справедливость, но в апелляции э, судьи вот, восторжествовали эту э, но ну, это справедливость, да, это справа. И у тебя, я думаю, что будет так. Но ну, пять дней, это правда много, это жизнь человека, так как ты немножко, я знаю, что у тебя есть по здоровью проблемы, но, дай бог, выйдешь, мы все исправим. И думаю, что, и думаю, что ты через пять дней будешь с нами. Я думаю, что судья, апелляционные, апелляционные судьи, они еще, они еще не потеряли свою честь, свое достоинство, я верю им и э, молю Господа Бога, чтобы э, кто за справедливость, честь и свободу слова, дай Бог им всем здоровья и тебе тоже, держись, тримайся мы с тобой, Бог с тобой и ты с Богом. Спасибо.